Вітаю, це підпільна імперія з Андрієм Алферовим. Територія кіно, яке розважає і наповнює водночас, сьогодні дивимось оскароносну мелодраму Прислуга про провину білих перед афроамериканцями. Дія відбувається у 60-ті років в столиці найконсервативнішого штату Місісіпі. 20-річна дівчина з літературними амбіціями вирішує зібрати для нью-йоркського видавництва книгу інтерв'ю із місцевими наймачками. Навіть формальна рівність іще не встановлена білому на вулиці. Лише розмовляти навіть з чорним заборонено. Стрічку, у якій увесь простір кадру заповнюють жінки, а чоловікам відведено куточок десь на периферії, Будемо дивитися у компанії Дмитра Шурова, дивитися, а потім розбирати на складові. Привіт, привіт, привіт. Проходи. підпільне прізвисько Піано Бой. був штатним музикантом океану Ельзи, потім Естетік Едюкейшн. Співпрацював із Земфірою. Під час навчання в Європі і Америці вивчав французьку і англійську. Улюблені режисери Вес Сандерсон і Тім Бартон. Вільний час проводить у компанії двох Оль Шурових дружини та сестри. Як знавець дамської натури, прийшов до підпільної імперії поспілкуватися про жіноче кіно. Прежде, ніж ми начнем смотрети кіно. Тебе уже приходилось слышать что-то про этот фильм? Все-таки Оскар, э, много шума, прессы. Во-первых, по-моему, у нас носки одинакового цвета. Смотри. Во-вторых, фильм э, мой сын посмотрел. Мы всей семьей посмотрели, сели э, в один из выходных дней. Для него вообще эта тема, э, которая ну, для меня уже привычная, очевидно. Для него она абсолютно новая. Вот. и Он задавал массу вопросов, а как это? Что это все такое? У кино есть вот, этот, вот эта воспитательная составляющая? Кино может детей воспитывать? Или все-таки это прерогатива родителей? Кино очень круто воспитывает детей. И у меня есть определенный план. Воспитатель... фильмов, да, которые должны нести именно воспитательную функцию. Мне кажется, есть правильное время, чтобы подарить ребенку первый велосипед, правильное время, чтобы купить ему барабанную установку, вот и правильное время, чтобы показать, чтобы показать ему фильм о рабстве или Это фи когда? фильм о мусульманском мире, угу. вот. Ну уже вот можно с 11 лет начинать, уже показывать а более серьезное кино. Вот... А вот тебя самого как зрителя какие фильмы воспитали? Несколько фильмов было, ключевых очень странные фильмы, но я с удовольствием их пересматриваю сейчас. Например, фильм Полет навигатора. Вот. Был такой фильм опять же, об Америке. Да, да, да. -да, -да. Один из я фильмов, который, помню, который да. вот сразу после открытия железного занавеса активно показывали в кинотеатре. Очень легкое кино, но при этом. Ну, не знаю, в нем как есть что-то, что пронизывает. Ну и понятное дело, что все эти фильмы «Флипнем до космодрома», «Петров и Васечкин» — это все наложило какой-то отпечаток, даже чисто эстетический. То есть Маша Старцева для очень многих а, людей, которым в то время было, там, не знаю, 10 лет, до сих пор является секс-символом. Кстати, недавно видел ее фото сейчас. В любой, небось. Сейчас, да, она действительно выглядит потрясающе. Так что те, кто, а, те кому она нравилась, не обманулись в ожиданиях. Вот. Но очень многие фильмы на меня повлияли именно когда я учился в Америке. Например, тогда же вышел фильм Аместат. А, тоже на похожую тему. Считается один из самых неудачных фильмов Спилберга. Я же считаю одним из самых удачных его. И многое в нем меня тогда зацепило. Тогда же вышел фильм а, Пятый элемент или шестой элемент. Пятый. Пятый. Пятый элемент. Пятый. Да, я подряд их посмотрел, и он меня тогда вообще не зацепил. А сейчас я. Очень люблю этот фильм. Тож дивимось. Кіно прислуга наразі буде в ефірі «1 плюс 1». А одразу після перегляду поговоримо з Дмитром. Наскільки ця стрічка і справді виправдовує увесь той розголос, що йшов за нею, поки тривала «Оскарівська компанія. Приємного перегляду і побачимося одразу після цього перегляду! Ну, що? Поделись своими впечатлениями по поводу того, что ты сейчас увидел. Есть конфликт вот этот апперкласса класса и обслуживающего персонала всех самых серых незаметных людей, которые делают. Я думаю, а, это чью класс, жизнь, класс даже не важен. Вот у нас в доме никогда не было прислуги, а, но, например, есть мультиварка. Вот и с момента просмотра этого фильма мы теперь ее называем The Help. Вот, потому что действительно это очень важный член нашей семьи, который позволяет нам заниматься тем, чем мы хотим, а не тем, чем в этот момент нужно. Но кроме мультиварки есть и живые люди, есть близкие люди. Вот ты просто убери их из жизни на секундочку, представь, что у тебя в жизни их нет. И получится какой-то вообще другой коленкор, ты будешь стоять посреди поля такого местами выжженного и совершенно по-другому посмотришь на жизнь, мы не замечаем тех, кто э, много для нас делает. Вот. Мне кажется, это основная мораль. И потом выяс... вдруг с какого-то момента выясняется, что, э, все, что ты все время, которое ты пробегал в поиске себя, там, денег, каких-то социальных статусов и положений, ты мог бы потратить на то, чтобы поменять ребенку пеленки. И потом он скажет тебе за это спасибо. Хотя, мне, как человеку, у которого есть сын, Иногда кажется, что нет, никогда не скажет. И вообще, это дико неблагодарное занятие воспитывать детей. Но, наверное, все-таки есть в этом какая-то э, благая цель. А зрители снова после выхода этой картины стали сразу говорить, что это ну, типично женское кино, вот нарядное, как коробка шоколадных конфет. И вообще, это такие хижины для Тома встречает степфорских жен. Вот, и ориентированы исключительно на женскую аудиторию. Это при том, что, в общем, считается, что женщины-то смотрят на мужчин на экране, их это больше. А больше привлекает, чем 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 такие же, как они. Нет, ты ты как считаешь женское кино или в общем оно такой носит универсальную формулу? Безусловно женское, потому что сепфорские жены гораздо более мужской фильм. Во-первых, потому что там все-таки взрываются мозги э, в кадре и есть очень яркие сильные моменты, которых ты не ждешь. Здесь все-таки все идет очень красиво с художественной точки зрения. Все очень красиво снято, потрясающие поля, проезжающие американские машины через все это. Вообще, 60-е одно из вообще красивейших, наверное, времен с материальной точки зрения. Очень то есть интересно. ты сейчас про эстетический код? Я про эстетический, да. Потом поговорим и про все остальные. Вот. Но... Ам... Какой был вопрос? Я про то, что кино женское или а, все-таки так универсальное? Вот. Да. Но, понимаешь, все, кто должен в фильме умереть, умирают. Все должен получить получают и все это происходит красиво красиво так чтобы женщины плакали и мужчины почему бы нет но все-таки не отошли от экранов вот ты плачешь меня ты, это ты, ты, как зритель у тебя зрительская слеза активно или нет нет у меня не активно на этом фильме абсолютно она как-то на форест гампе я плачу То есть ты да, даже вот... даже даже с десятого просмотра в момент когда он бежит, я плачу. Вот. А здесь как-то нет, не сложилось. Поэтому, наверное, это все-таки фильм с какой-то действительно заложенный в нем женским началом. Я предпочел бы посмотреть вне закона Джармуша примерно о том же времени или послушать альбом Боба Дилана. Потому что в нем действительно этот дух. Ты ставишь пластинку дома и вот... Все понятно у підпільній імперії. Ми дивилися стрічку. Прислугу говорили про неї з Дмитром Шуровим і дійшли висновку, що вона не лише жіноча, але й трошки дитяча. Стрічка і казкова історія. Вже за тиждень у підпільній імперії ще одна стрічка, яка буде розважати вас і наповнювати водночас. Тож я прощаюся з вами до наступної п'ятниці. Сподіваюся, у вас не зникне бажання дивитися кіно. Хай щастить.